Привет, ребятушки, с вами, как всегда, я Илюша. И, конечно, я хотел снять 5 неочистенных Грид 2. И что ж, у нас тут появилась новая кнопочка настройки. Предупреждаю, тут будет отсылка на Микадзен. Давайте начнем настройки. Вот, настройки. Тимох и быстрый 1.0. И Гена, смотрите, я не могу увеличить, потому что я не на втором ночи. Это начало. Если что. Ладно, давайте начнем. Давайте обратно вернемся. Давайте играть. Если страшно от 5 ночей, я приехал в деревню. Я не видел дедушки. Зато какой-то послание от дедушки. Мне удалось сбежать. Я с тобой еду в деревню. Смотри, как быстро бежит. Быстро открывай лодик. Вот черт, надо быстро подготовить камеру. Первая ночь. Итак, ребятушки, это у нас первая ночь. Так. Давайте рубим дерево. Булочка, сосиска. Где не зуб. Опа, бобик от. Найс. Получил пирожка. Плюс 12. Боже! Если вам песня нравится, ребята, обязательно скачивайте игру, открывайте главную группу, можно наверняка вот где-то. Ну а мы пойдем играть сегодня в побег от Тимохи. Все, дошки мы вкладываем. Давайте пирожков спечем. Так. Вы же их сожгли. Короче, у меня теперь их тут. У меня тут 7 пирожков. 28 водичку подвали. Так, смотрим по каналам. Там Тимоха идет. А мне тут Тимоха идет. 3 по 2. Где дрова? Сука, бежит же, блядь. Это что это? Как лепить пирожки? Так как лепить пирожки. Ты кто? Он тоже бессильный? Дима. Cheers. Так. Вот так. Опа! 6 утра. Ура! Так, давайте вторую ночь пойдем, а то что-то я первую ночь сразу закончу. Ну, тут по 36 минут. Медик, Как у это нас, блядь. что-то?
Ложка с сосиской 23. Он исчез. Вот он исчез. Тут все хардовое. Так, короче. Он остальное видит. Ну что ж, ребятки, у нас почти 5 утра. И все, 6 утра. Что? Выполнил ачивку. Ты прошел вторую ночь, точнее. Она, главное меню. Вот такой вот игра у нас была. Нахуй, блядь, а, сука, ебаная. Но, к сожалению, я не могу снять 5 минут части много игры. Потому что он еще не вышел. Но когда он выйдет, я это сниму. Только я не знаю, что там будет. Так что мне надо просмотреть игру такую. Ладно, я скоро выпущу побег от Тимохи. Капец, это сложно. Ладно, короче, ждите. Всем пока.